Всем привет, ребята! Сегодня будем говорить опять о BMW и о самой известной запчасти мотора BMW. Это, конечно же, VANOS. У многих VANOS гремят, шумят и пропадает мощность на машине. BMW уже не становится такой резвой, какой она должна быть. Скажем так, VANOS-то особо мощности не добавляет, но тягу с низов он прям очень комфортную делает. Но когда он неисправен, наоборот, машина просто скатывается в самый низ, и получается, она не едет вообще никак. По ремонту VANOS я уже снимал одно видео, но сегодня еще раз подробно расскажу, потому как мне написал мой подписчик не откуда-нибудь, а из Калининграда, довольно-таки далеко это находится, и сказал мне, что есть у них такая проблема, что негде там сделать VANOS, починить. И он прислал мне свой VANOS, чтобы я ему уже отослал готовый, хороший, перебранный VANOS. Этим ремонтом занимается Максим, как я говорил в прошлый раз, да. И сегодня давайте мы посмотрим, какие есть в наличии VANOS, какие можно отремонтировать, какие нельзя, и поговорим об этом поподробнее. Ну вот, я приехал к Максиму, собственно говоря, Максим. Добрый день. И сегодня вот мы покажем весь ассортимент, который есть у Максима. Он расскажет, как делаются эти VANOS, то есть все гарантии качества, все расскажет Максим, так как он в этом хорошо разбирается. Добрый день. Теперь мы покажем нашу продукцию. Какие VANOS ремонтируются. Однованусный мотор М50, М52. Двухванусный мотор М52, 54. И звезды мотора М62. Начнем с VANOS мотора М62. Значит, он подвергается ремонту, полностью разбирается, вытачиваются новые элементы, которые были повреждены, заменяются все резиночки, все сальники, все уплотнители. Вот, потом он собирается. Обязательно VANOS маркируется и ставится защита от разбора. То есть, если он разобранный, соответственно, гарантии по замене он не подлежит. По гарантии замены он не подлежит. Дальше. VANOS мотора М54. Также подвергается точно такому же ремонту, полному разбору, очистке, проверке геометрии, замену сальников, замену колец. Иногда, если сильно изношено, даже вытачиваются новые поршня, чтобы он работал не заедая. Ну и естественно он маркируется от разбора и также маркируется изготовителем. Вот маркировка, пожалуйста. Теперь я вам покажу VANOS мотора М50-52, однованусный, который уже участвовал в съемке. Тоже маркировка от выкручивания, то есть от разбора. И также маркировка изготовителя. Чтобы не получилось так, что назад пришел VANOS не тот, скажем, по гарантии не тот, который был. У него также, как и в прошлый раз я показывал, отсутствует люфт торцевой. Ну и также он двигается с большим усилием. Единственная причина может его быть не работы, когда вы установили, это малое давление в системе. То есть сам двигатель может быть неисправен, когда он не может его выдвинуть или задвинуть. То есть малое давление масла. Перед тем как собирать мотор, перед тем как разбирать, обязательно нужно проверить давление масла. Если оно ниже заявленного, ниже нормы, то смысла ставить новый VANOS уже не будет. Он не сможет работать, как полагается. Давление в двигателе проверяется обычным манометром со шлангом, с переходниками. Подключается к датчику давления и проверяется, смотрится на холодную, на горячую, как он себя ведет. Если у вас моргает лампочка давления масла, то замена VANOS вам уже не поможет.
Давайте рассмотрим это замер масла на примере двигателя М50. Вот на масляном стакане находится датчик давления топлива. Он выкручивается, вместо него вкручивается переходник, который через быстросъем подсоединяется шланг манометра. Запускается двигатель, и уже по показаниям манометра смотрится, какое давление, на каких оборотах двигателя выдает масляный насос. Как правило, на холостых оборотах давление должно быть в районе 1 бара. Давайте посмотрим ванус, который у нас отработал 1 год. Ну, примерно проехал, никто, конечно, не записывал, ну, возможно, проехал порядка там 30 тысяч километров. Убираем провода, чтобы они нам не мешали, которые провода к катушкам. И снимаем клапанную крышку. Клапанная крышка чистенькая, ремонтировалась. Машина проехала год, работала. Снимаем крышку распредвала впускного. Теперь снимаем прокладки. Они стояли на герметике. Прокладки, скорее всего, это я тоже делал, не помню. Вот прокладка снята. Масло не подтекало. К сожалению, сейчас уже все моторы старые, это крышки кривые, поэтому приходится ставить на герметик, чтобы не было возврата. Теперь я буду откручивать сам механизм вануса, а также заодно посмотрю метки ГРМ, как выставлены. В данный момент я спущусь в яму и выставлю метку, верхнюю мертвую точку, и закреплю ее. Теперь я достал набор инструментов, с помощью которых я буду фиксировать валы и буду фиксировать колено двигателя. Штифт для фиксации колена, который вставляется чуть выше поддона в районе стартера. И фиксаторы валов. Без этого инструмента нет смысла даже начинать работу по установке вануса, ибо вы можете просто не попасть в фазы газораспределения. Устанавливаем фиксаторы валов. Вот они четко встали, они должны быть параллельно плоскости, чуть-чуть они задраны. И второй. Теперь раскручиваем крышки для ослабления цепи, то есть звездочки для ослабления звездочки, чтобы мы могли ее провернуть. Данный мотор, проехав год, у него вытянулась цепь, и поэтому фиксаторы валов стали неточно. Чуть-чуть где-то на 2-3 миллиметра есть вал довернулся. Соответственно, двигатель уже работает неправильно, то есть фазы газораспределения смещены, и той мощности, которую он может выдать, он уже не будет отдавать. Ванус откручен, теперь мы его демонтируем. Ну вот, ванус демонтирован. Теперь можно посмотреть, как за год работы он износился. Все равно еще осталось, еще ходит тяжело, с небольшим напрягом. Вот. Также смотрим торцевой люфт. Его тоже практически нету. То есть осевой остался, торцевого как не было, так и нет. Фактически механизм исправен. Может продолжать дальше работать. Вот маркировка, то, что он был сделан нами, отремонтирован. Также сохранились все метки, что он не был демонтирован. Ну вот Максим так все красиво описал, рассказал максимально подробно, максимально все описал про ванусы. И сейчас просто вкратце еще раз повторюсь, да, вот именно по ванусам.
То есть вы поняли, да, все ванусы опломбированы, все четко, везде маркировка есть, сохраняется гарантия. Но есть еще одно условие, то есть все эти ванусы должны быть поставлены правильно, выставлены тоже правильно. Вот эти процедуры все делает Максим сам, он знает, как все разбирается, профессионал. Также, если вы делаете у кого-то еще что-то, то есть там люди тоже должны быть грамотные и должны все поставить правильно. Не забывайте, что давление масла, как мы показали, что тоже оно должно присутствовать, это основной. То есть ванус работает под давлением масла, это основной аспект. И теперь давайте поговорим как раз о стоимости, потому как время идет и цена на все эти работы меняется. И вот Максим озвучит. На данный момент стоимость однованусного механизма составляет 5000 рублей, двухванусного 7. Также две звезды ГРМ на обмен будут стоить 15 тысяч рублей восстановленные. С мотора М62. Все эти моторы я ремонтирую. Значит, все по цене обращайтесь в группу, в мою, ремонтильная Фантомаса называется, ВКонтакте. Ссылочку я сделаю под видео, на ютубе под видео, и также напишу в комментарии под видео, потому что вот многие люди, ну, как бы задают вопросы, где не могут найти. Прям вот на YouTube переходите, под видео в комментариях, и прям под самим видео будет ссылка на группу, там будут все контакты Максима, можете позвонить или написать, и он ответит на все ваши вопросы. Моторы N-серии, к сожалению, мы не ремонтируем. Там механизм вануса, если изнашивается, то в принципе требуется замена самой звезды. Вот старый ванус, который мне прислали вот из Калининграда. Вот электромагнитную часть, она не ремонтируется, и не нужно, я ее вынул и поставил в новый ванус. То есть ремонтируется вот только вот эта механическая часть. Вот видите, смотрите, какой люфт. Надеюсь, вам слышно. Такой разболтанный. Но опять же, будет все перебираться. Это отдается Максиму. И будет потом вот после всех процедур выглядеть примерно вот так. Всем своим подписчикам я всегда помогаю. То есть, если у вас есть какие-то вопросы, пишите. Если вы не знаете, не знаете, как связаться с Максимом, напишите мне. Я дам ссылку на его группу, чтобы у вас не было никаких проблем в решении ваших вопросов с BMW. Ну, на этом все, ребята. Если вам понравилось видео, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. С вами был Максим, Федор. Всем пока.